Доброе утро, моя семья. Будем завтракать. Я приготовила гренки. Еще у нас вчера вот этот Биг Бен. Это просто на рисе. Здесь снизу нори, рис и всякие там морепродукты и грибы. И, в общем, Грише не понравилось, да, Гриш? Нет, невкусно. Будем еще каравай, который нам кума вчера привезла, пробовать. Ну вот эти я уже вчера попробовала. Вот эти, конечно, цветочки очень соленые. Очень привычные. Я тоже... Это вместо соли, наверное. Я тоже уже попробовала. Вообще соленые. Ты бери вот, вот. А, ты цветочек хочешь? Листик? Ну как? Не соленая? Невкусное? Нет, ну листики нет. А вот это очень само тесто вкусное. Оно какое-то такое своеобразное всегда. На каравай очень вкусное. Я уже попробовала, думала, что это надо... Ну, запивай чай. Наверное, сладкое. Попробовала, пошел и выкинул это. Какая-то гадость. Так, садись, завтра. Так, у нас выключили свет. Сейчас вот ровно 9 часов. Мои мужчины пошли копать картошку. Это самое, наверное, незабываемое, что может быть на летних каникулах, это копать картошку с родителями или с бабушкой, с дедушкой. Ну, лично в моем детстве такое было. Мы с дедушкой копали картошку, дедушка Коля копал, мы все выбирали. Вот. А я сейчас набрала с душа воды. В душе у нас как раз новая бочка. И воду я только вчера заправила, так что там есть вода. Набрала воды и поставила варить мясо. Будет у нас сегодня зеленый борщ. Нужно же наконец-то закатать яблочный этот компот. Яблоки сейчас выбрала. Сейчас без электроподжига, я поняла, тоже нет жизни. Неудобно спичками. Ну что делать, придется сейчас спичками поджигать плиту. Потому что света нет, электроподжиг не работает. И буду, в общем... готовить, закатаю компот, поставить компот, просто пить нужно, вариться. Ой, сегодня еще столько дел. Да вот, нашла же грабельки. А мы думали, это коса. Коса? Тебе? Нет, а фуй. Подожди, дай я тебе что-то прилипло. Мам, стой. Мама. Ну как тебе копать картошку, сынок? Нормально, мне не нужно. Афонька, смотри, вот такая, видишь, гнилая, ее не надо кидать. Угу. Антоха, понял? Ее сразу выкидывай свиньям. Что, вы уже тачечку накопали, да? Уже! Тут заросли, конечно, у нас бешеные. 4 ведра. 4 ведра? Сейчас, а 6, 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
Ты с дядей Степой выбираешь, да? Да. А папа с Гришей? А Фоня что-то никому не помогает. Да, никому? Здесь там или с Светкой там? Да ты собирайте. Так, ты давай бы работай. Картошка есть? Я вырываю. Он. Ну земля такая вообще рыхлая, да? Да, так она чистая, представь. Ни одного не будет это, пенечка. Нет, а Фоня, это для меня работа. О! Вон картошка, Леня, блин. А? Ударил. Ничего страшного. Куст картошки. Открой, что закинешь с баранчиком. А у нас дали свет. Я здесь уже доготавливаю борщик. Щавель уже здесь. Яйца тоже. Осталось зелень и чеснок. Морковка с морозилки, болгарский перец тоже с морозилки. Не хочется мне здесь на кухне долго стоять, поэтому не стало ничего по минимуму. И свеклу не ложила. Все, сейчас будем обедать. Я уже все наготовила. Борщик со щавлем, со сметаной. Компот. Хребет наш от курицы. Сейчас будем объедать. Анти, я сейчас попробовала... Отмыть тут разлили, было такое пятно, я его попробовала отмыть обычным фаберликовским для ковров и вот этой вот всей фигней пеной. Гляньте, какая плитка чистая. Ну вот здесь еще в щелочках я не до конца дочистила. Но прям вручную можно отмыть всю нашу грязь после зелени. Тут она прям как новенькая. Роди тоже приехал к нам в гости и попал на картошку, да, Роди? Ну они уже поиграли. Компьютер, в планшет, потом выключили свет, и они пошли на картошку. А, и так же еще на улице поиграли.
Обалдеть, тут заросли какие. Ну что, Антон Сергеевич? Мы сейчас со Серёгой отдыхали на батуте. Да? Молодцы. Тебя нет. Я с папой. Да, понёс. Угу. Это вы сколько сегодня выкопали? Получается 2,5 и 2. Ну да. 4,5. Угу. Ну так, папа, нормально. Нормально, да. Хорошо. Если так каждый день. Да. Ну, каждый день так может не получится. Вы-то пускай каждый день, а папа на работу. Покажи мне. Просто вымазал. Нет. Что? Фонарик свой покажи. Под глазом. Это кто, Родя тебе дал? Покажи. Нет. А кто ему дал? Ой, да, это мы на батуте прыгали. Опять у меня сейчас будет помидорный день. Буду сейчас собирать помидоры. Их что-то даже так и не видно. Всего насобирали помидоров, тут куча бурых, огурцы, они тут желтые, даже здоровые. Еле нашли кабачки, и даже один патиссончик встретился. Нам такой красивый цветочек. Будем делать оладики кабачковые. Все, едем домой. Чего ты говоришь? Малину, так малины нету, котик. Малина же уже все. Ага, тетя, не малину, можно? Малина уже все, съели всю малину. Будет теперь на следующий год. Ага. Тучи сегодня. И тут нет малины, сынок. Есть только сливки, я не знаю, надо сейчас посмотреть эту белую сливку. Есть она тут или нету? Будем сейчас искать, да? Нашли мы с Афоней сливу. Я нашла. Пипи, так и беги, отворачивайся. Небо какое красивое. Так, у нас уже потемнело, да? Я тут травы столько навычищала в палисаднике. Тут целая тачка. И там вон кучки, завтра детям будет что выносить. А тут не креатив. Да, тут уже нету цветов, да, сынок? Там это не креатив. Нет, цветы уже надо все выкидывать, да? Ну, потому что нет уже цветов. А то пропали. Пропали, да. Отцвели называется, да? А то пропали. Пропали. Мам, пропали. Упали? Да. Да. Пропали? Ага. А мы пропали. Ну, уже все, жара пришла, упали. Как у нас луна красиво светит. Да она какая красивая луна. Кажется, недавно только была молодой, был молодой месяц, сейчас уже как выросла. Как цветы поставил? Ты видел? Поставил. Да. Тот, что именно дарил, он вообще валяется. Да, он другой поставил. Так и надо? Спасибо, сынок, красота. Пошли, кума проведем. Кума же домой хочет. Плачет, видишь? Пойдешь провожать кума? К нам в дом? Да. Ну, пойди, скажи куму. Кума, нам в дом. Ага, нифига не видно, но папа убирает свой аттракцион. Ой, пап, подожди. А, это он упал. Аттракцион. Кто тут укладывается спать? А папа? Иди ложись на свою кроватку. А папа? Папа тут на диване, сейчас тоже на свою кроватку пойдет. В общем, я пошла монтировать видео и спать. Уже глаза закрываются. Все, всем пока. Пока. Всем до пока, до завтра. Да. А мама на лаге. В садик? Еще да. Не надо в садик. Потом, пока дома, потом в садик, во вторник. Потом.
All the times that you ain't my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well,